Как стать практиком и консультантом фэн-шуй? Ну, друзья мои, прежде всего, я хочу, вот, опираясь на свой опыт, свою жизнь, сказать, во-первых, надо учиться. Причем учиться желательно у одного мастера, а не бегать по всем. Потому что вы потеряете очень большое количество времени и поймете, что есть очень много разных школ, очень много разных людей. Выберите одного мастера, выберите одного человека, учитесь у него. Дальше вы начинаете применять полученные знания. Не повторяйте, пожалуйста, ошибки многих людей, которые, знаете, что делают? Либо они вот учатся у всех одновременно, а потом сидят и думают, а почему Маша сказала так, Таня сказала так, а мистер Ю сказал вот так. Ну вот потому что есть разные школы, не забивайте себе этим голову, следуйте какой-то одной школе, и у вас все получится. Это первый мой совет. Второй мой совет – не слишком заучивайтесь, то есть уже обучились чему-то, идите практикуйте. Практикуйте на себе, практикуйте на своих друзьях, практикуйте на своих знакомых, практикуйте у всех своих родственников. И у вас появится что? Драгоценный опыт. Как только у вас появится драгоценный опыт, вы станете всем нужны. Вот и все. Вот так становятся мастерами и практиками фэн-шуй.